Вот такая полынь тоже. Она разная, разновидности есть. Вот, божье дерево огромное растет, двухметровое. А вот это мелкое в лесу такая. Дождь прошел, она такая вымахала, девка. Она обычно поменьше была, я смотрела. Кстати, она такая вот тоже. Ничего. Добавляю я ее везде, куда только можно. Ну, не то, что куда только можно, но в смысле, употребляю я ее. Периодически добавляю в коктейль зеленый, чуть-чуть совсем. Делаю полынную воду, просто веточку. В воду окунаю, вода уже носит бактерицидный эффект. Уже не просто, да, какая-то болотная вода, а уже становится с бактерицидным эффектом, кровь очищает от паразитов. Она и сахар снижает, полынь в крови, и регулирует численность паразитиков всяких. Очень хорошая штука. Настойчики делаю всякие, полынная, всякое делаю.